Всех приветствую. Значит, сегодня настал момент такой и время для того, чтобы проделать какую какую работу с мультиклапаном. Мне там надо поплавок, манипуляцию кое-какую провести, так как 25 литров и все, и отсечка. Больше газа не влазит. Слишком я загнул его. Надо сейчас разобрать, так как баллон я выкатал, и исправить эту ошибочку мою. Ну, все мы учимся на своих же ошибках. Ну, видео не про это. Видео Спрашивали впечатление и какой расход. Ну, впечатление 100%, я доволен. 100% все. Настройки, главная настройка. Настройка и никаких проблем. Правильная настройка, залог. Вот, значит, сейчас мы посмотрим по бортовому компьютеру. И потом сделаем пересчет. Так, значит, смотрим сколько у нас всего. Так, это общий пробег. Это я сбрасывал 0. Это у нас получается ну суточный пробег. Ну, и он как бы пробег э, общий, который я засекал э, от 0 до отсечки э, на заправке. 267,5. Так, и вот если на бензине... Я бы выпалил, вот видите, все-таки же бортовой компьютер этот под бенз э, в машине, вот 20 литров. А газа пошло на 5 литров больше. Сейчас все посчитаем. И средний расход 7,5 литров. Все. Идем считаем. Так. Посчитал я уже, чтобы вы тут не ждали. Значит, э, 25 газа. Проехал я 267 километров. Так, умножаем на 100, получаем 9,3 литра расход. Это от сухого баллона до сухого. Теперь 27 гривен за литр, значит, на 25 литров, получаем 675. Бензина. Так, бензина, я бы, ну, естественно, бензина на 20%, ой, ну, я не помню, 20 или сколько процентов меньше должно быть значит, это расстояние 267 километров я бы проехал на 20 литрах и средний расход вы видели по бортовику 74. 95 по 55 гривен обычный бензин, значит, получаем 1100. Разница от газа с бензином 425 гривен экономии. То есть, те, кто говорят, даже если, как я, мало езжу, у меня сейчас городской в основном цикл, там Трасса иногда там километр получается, но я это не считаю. Буду считать смешанный или, можно сказать, даже чисто. Чисто даже город получается. Город наш в Балке весь. Кто был в Днепродыме, тут знает, что это за город. Спуски эти, подъемы. Поэтому я считаю такой расход даже очень, очень даже хороший. 9 литров на газу. Это я повторюсь второй раз. Или третий день, второй раз замерял. Все. Все мне устраивает. Главное правильные настройки. Долго разбирался, конечно, с этими настройками. Ну ничего. Ну, если сам газ поставил, то и настроишь сам тоже. Я так считаю. Это я еще понял по первой установке на, на Шустрова, когда я оставил ГБО 2 Все. Что еще? Здесь добавить больше нечего. Кто еще сомневается, что газ надо ставить только для дальних расстояний, ну, это дело ваше. Я свой выбор сделал. Всем мирного неба и пока.